Вы житель нашего города смело. Ну да. Э, скажите, пожалуйста, на, ответьте на такой вопрос. То есть, то ваша личная жизнь лучше, улучшилась за последние годы? Два? То есть улучшения какие-то, вы ощущаете улучшения того же. Что... потому что кабинет министров рассказывает о том, что жизнь улучшилась, что на 10% увеличилась э, прибыль людей. Без Хорошо, эту, эту, эту запись могут смотреть и в кабинете министров, и может быть наша власть. Скажите, пожалуйста, что бы вы им посоветовали, пожелали? Создание рабочих мест. Как вы проводите свои вечера? У вас есть свободное время? Понятно. Ну, можете поделиться тем, как вы проводите ну, свои за пивом. Спасибо большое.